Утром они помогали Таисии Даниловне ремонтировать крышу. Смолин взобрался наверх к самому коньку, прихватив молоток с гвоздями, а Лена подавала ему рубероид и доски. «Я хочу туда, к тебе», – просилась она. «Здесь вдвоем делать нечего, можешь свалиться». «Но я хочу». «Только посмей». Утро выдалось холодное, солнечное. Крыши домов, берега реки и деревья в куржаке. Кто-то на лугах выстрелил дуплетом по отлетающей дичи, и эхо долго гуляло в морозном воздухе. Смолину с высоты открылась вся деревня, дымящая трубами, и река, за ночь изрядно схваченная ледком. Он увидел даже охотника, разгуливающего на лугах у пойменных озер. «Гвоздей у меня, Митя, нету хороших, все старые, кривые», – жаловалась Таисия Даниловна. «Ничего, выправим». Бабы, проходившие мимо, останавливались и повторяли одно и то же. «Ну, Таисия, Господь послал тебе помощников, летом подсобляли и теперь...» «Да уж, послал», – весело отзывалась Таисия Даниловна. «Отбедовала, вас-то хотя сыновья да дочери навещают, а меня мои совсем забыли, так зато эти, пожалуй, лучше родных». Солнце прогревало крышу, и она отсырела, сделалась скользкой. «Митя, не сорвись, еще изувечишься». «Крепко сижу». «У нас так-то один чинил да упал, а у избы барана валялась кверху зубьями, так прямо на нее, еле отходили в больнице». «Таисия Даниловна, а кто это на гармошке все играет? И вчера, и сегодня?» – спросил Смолин. «Ох, и не говори, комрад помирать собрался». «Как так?» «Ноги стали совсем отказывать. Он и вызвал телеграммой младшего сына Прохора из Нижнего Тагила. Старшие-то Игнат с Семеном в войну погибли, а Прошка был увезен в ФЗО на Урал, там и остался. Ну, прибыл. Комрад подает ему деньги. Поезжай, сынок, в город и раздобудь новую гармонь русского строя. Моя совсем издырявилась, вишь, никуда не гожая на палатях пылится. Привези, значит. Это будет тебе мой последний родительский подарок. Ну и поиграешь мне, покудова я с жизнью распрощаюсь». С молоду-то комрад, ох, люто играл, на всю округу славился. Съездил Прохор, раздобыл гармонь, а комрад приказал жене Миленте баню истопить, чтоб напоследок вымыться. И теперь пьет отходную с сыном. Уж раза два в магазин за водкой посылал. «Да, весело вы тут живете». «А веселье-то, Митя, не держится долго при одном человеке. Сегодня оно полюбило меня, завтра тебя. Уж как весело мы тут жили до войны, а все кончилось. И у баб моих соседок тоже все ушло, тоже молодыми да веселыми были. И деревня наша Репейникова не такой уж заброшенной казалась. Нынче веселье-то в Затовщину перешло, там строят новые дома, там и молодежь. Нас к себе переманивают, довольно, мол, на отшибе куковать. Да неохота трогаться. Где жили счастливо, там и помрем. Сынок мой Генка все пишет: «Мама, приезжай к нам, здесь весело». Не поладил дурак с бригадиром, разлаялся и умотал на Алтай. И семью с собой прихватил. «Мама, айда сюда, здесь такое увидишь, чего в наших местах нету. Горы под самые звезды, а на что мне те горы? Мне и в нашу-то подниматься тяжело. Было времечко, бегом взбегала, а теперь выполощешь белье, несешь, так в глазах темно от натуги. Ну и сынок мой не прижился в тех местах, теперь уже в Молдавии.
и опять зазывает: «Мама, тут фруктов навалом, вишни, черешни, яблок разных. А по мне, так наша репа да рябина вкуснее всего того». И я думаю, помотается Генка, да и сам прибудет сюда с повинной. «Прибудет, это уж точно прибудет», — подала свой голос и Федосья Даниловна, которая тоже пришла на помощь и вытаскивала клещами из досок ржавые гвозди. Общими усилиями к обеду залатали крышу, и Смолин с Леной пошли бродить по окрестностям, а с ними и Черныш. «Ты устал?» – спросила Лена, поглядывая на Смолина. «Не очень». «Мы неплохо ей помогли?» «Конечно, неплохо». «Давай еще как-нибудь приедем. Зимой». «Давай». Они брели просто так, куда глаза глядят, держа друг друга за руку. Луговиной, по стерне, заброшенной дорогой. Иней на взгорках растаял, и ветки кустов, травинки плакали светлыми радостными слезами. Солнце возвращало их к лету, к жизни. Пусть ненадолго, но возвращало. Но в затенениях иней лежал седым хрустящим слоем, предвестником скорого снега. В одном из омутов Любяны увидели уток. Те подпустили их близко. Можно было наблюдать, как они ныряют, добывая пищу со дна, из густой осоки. Но Черныш гавкнул, метнулся к воде, и утки суматошно захлопали крыльями. «Ну зачем ты? Зачем?» Лена стала стыдить собаку. «У них дальний путь, им надо подкрепиться в дорогу». «Черныш, скажи ей, я больше не буду», — смеялся Смолин. Со дна омута торчали сгнившие сваи. Поблизости валялся вросший в дерн жорнов. Когда-то здесь находилась водяная мельница. Набродившись, устав, подошли к стогу и сели с его с южной стороны, на припеке, расстегнули куртки. «Правда, здесь тепло?» – спросила Лена, закрыв глаза и подставив лицо лучам солнца. «Очень. Можно даже загорать». «Пожалуй». Бессонная ночь наконец-то сказалась, и они задремали, крепко прижавшись друг к другу. От разворошенного сена пахло ромашкой, пижмой, мышиным горошком. Хотя солнце и пригревало, но ветер с боков холодил плечи, и они, устраиваясь поудобнее, все глубже закапывались в ложе из трав. В полусне Смолин обнял Лену, и его рука заскользила по ее телу. «Не надо», — невнятно проговорила Лена. «Почему?» «Здесь Черныш. Он далеко, и ему нет до нас дела». Потом снова брели, куда попало, и очутились на холме, с которого открывалось сразу несколько деревень. «Почему здесь селились так разрозненно?» – спросила Лена, внимательно оглядывая окрестность. «Мои родители с Волги, и там деревни огромные, по 200-300 дворов. Там и поля не такие, как здесь, не изрезаны оврагами, речушками. Ведь прежде все делали на лошадях, и каждому крестьянину хотелось иметь пашню поблизости. Интересно бы проследить, откуда пришли в эти места люди. С Нижнего Новгорода? Но речь не такая, как у волжан, торопливая, скороговорчатая. С Великого Устюга? Здесь я услышала такие слова, которые прежде не встречала. Красная смородина у них, княжница. Правда, красиво?» Очевидно, у княгинь были украшения, напоминающие ягоды красной смородины. «Одежда – лопать, щеколда – закидок. Тоже любопытно. Ударишь дверь, а та штучка и закинется. Цыплят зовут сельками». «Этого я не слышал». «А я слышала. Разговаривали две женщины, и одна жаловалась другой, что у нее хомяки чуть не всех селек передушили. Я спросила, что это такое сельки, а она удивилась, что я не знаю.
Ну, мол, сельки, сельки. Я стала думать и припомнила, что крохотные, только что вылупившиеся цыплята переговариваются между собой именно такими голосами. Си-си-си. Наверное, от этих звуков и возникло слово. Зачем тебе все это? Как же, я будущий филолог, и мне интересно. Длинной просекой они углубились в лес. Черныш догнал их и снова бежал впереди, то и дело оглядываясь, помахивая хвостом. Он был тут не в первый раз и не боялся заблудиться. Просека, уходя в топкую лощину, упиралась под прямым углом в другую просеку, и на их пересечении стоял невысокий, остро затесанный столбик. «Сейчас мы дойдем до того столбика, — сказал Смолин, — и ты пойдешь налево, а я направо». «Почему?» «Проверим, кого Черныш любит больше, за кем из нас последует. Меня до сих пор снедает черная зависть, что он при первой встрече вонзил в мою руку клыки, а на тебя даже не гавкнул». «Ох, какой злопамятный!» «Тсс! Повернешь сразу же, даже не взглянув на меня, не сказав ни слова, чтобы он не почуял сговор». Они так и сделали. Приблизившись к столбику, пошагали в противоположные стороны. Черныш сел на пересечении просек и в недоумении глядел то на одного, то на другого. Нервно перебирал лапами, делал резкое движение к Смолину, но останавливался и поворачивал голову к Лене. Они расходились все дальше. Ветви густого ельника уже заслоняли их спины. Черныш вел себя все беспокойнее, заскулил, но не трогался с места. И вдруг высоко вскинул голову, завыл жалобно и тоскливо. Смолин с Леной разом оглянулись. Черныш завыл еще пронзительнее. Они не выдержали и побежали к нему, а он, обрадованный, вне себя от восторга, мчался навстречу то к одному, то к другому, пока они не сблизились и не обняли его и друг друга. «Прости нас, Черныш, мы так больше не будем. Ты одинаково нас любишь, видим, видим». И когда все весело зашагали дальше, Лена сказала: услышав, как он воет, я вдруг представила, что это не собака, а ребенок. Ведь бывает, что родители, дружно прожив годы, расходятся, и ребенку надо выбирать, с кем идти, с мамой или с папой. Наверное, сердце разрывается на части. Еще один день и 2 ночи провели они в гостях у Таисии Даниловны. До обеда помогали ей по хозяйству, пилили и кололи дрова, а потом, прихватив с собой Черныша, опять уходили бродить по лугам и перелескам. Подолгу сидели у реки, запалив костер, глядели, как мороз сковывает ее у берегов. На 3-ю ночь, когда было еще совсем темно, Таисия Даниловна разбудила их. На столе уже парил горячий самовар, пахло горячими с пылу лепешками. «Еще приезжайте», — просила Таисия Даниловна, смахивая с щек слезы. «Одна ведь я тут, дом совсем пустой». «По снегу ждите, приедем на лыжах кататься», — утешали они ее. Расцеловались и пошли в ночь. Знакомой тропинкой углубились в лес. Миновали Любяну, ферму. Было тоскливо, словно уходили из этих мест навсегда. Первый 6-часовой автобус пришлось ждать недолго. Он подкатил почти порожний, с несколькими пассажирами на передних сиденьях. Устроились рядышком. «Мы приехали сюда чужими, а уезжаем родными», — сказала Лена. Глаза ее сияли. «Ты счастлив, что так все получилось?» «Да, счастлив». «Мы действительно сюда вернемся?» «Конечно». «Не попрощались с Чернышом?» «Вот и хорошо, а то увязался бы за нами на шоссе и сейчас сидел бы на обочине, выл».
Снова дорога с подъемами и спусками, с холма на холм, снова частые остановки. Автобус наполнялся, люди ехали, одни на работу, другие с корзинками и кошелками на базар, все невыспавшиеся, позевывающие. Заняв место, сразу же начинали дремать. К городу подъезжали, когда в морозном воздухе уже брезжил синий рассвет. В квартирах зажигались огни. На улицах появлялись первые прохожие. Лена, положив голову Смолину на плечо и крепко обхватив его за руку, спала, улыбалась во сне.